Я вам историю простую расскажу. Пришел с друзьями в ресторан, за столиком сижу. На день рождения пригласили как-то раз. Обычная история, но дальше не про нас. Смотрю на них и сложно взгляд отвести. Они как будто в этом мире одни. Глазам не верю, точно ведь мужики. Возможно, крепко дружат, просто так они. А может, просто я от жизни отстал? Ну, может, лучшего еще не видал? Может, я не понимаю, чего? Куда уж мне они-то все? Ого-го, ого-го! Во как, я не видал такого давно. Но все же, ну, не пойму никак одного. И как же, вот как так, мужик с мужиком? Сидят, целуются, а что же потом? А если это муж и жена? Не повезло кому-то из них тогда. Я бы не хотел такую иметь. Да лучше руки мне свои стереть. И слава богу, не решился спросить. Думаю, все же надо меньше мне пить. Глаза, наверное, опять подвели. Возможно, крепко дружат, просто так они. А может, просто я от жизни отстал? Ну, может, лучшего еще не видал? Может, я не понимаю, чего? Куда уж мне они-то все? Ого-го, ого-го, во как, я не видал такого давно. Но все же, ну не пойму никак одного. И как же, вот как так, мужик с мужиком? Сидят, целуются, а что же потом, потом? А может, просто я от жизни отстал? Но может, лучшего еще не видал? Может, я не понимаю, чего? Я не видал такого давно, но все же, ну не пойму никак одного. И как же, вот как так, мужик с мужиком? Сидят, целуются, а что же потом? Продолеснует тишина,
безмолвны холодные стены, и полумрак колет глаза. Воздух пропитан потом, напрочь стоптанный пол. Солнечный диск прокатит транзитом решетки, печальный узор. Это тюремный блюз. Это тюремный блюз. И если хоть раз на колени упал, считай, никогда не встал. Это тюремный блюз. Это тюремный блюз. Сломаны судьбы заветом, дни в черно-белых тонах. Мечты живут под запретом, у закона в гнетущих руках. Крепкий чаек, папироска, мотается медленно срок. И только всегда одно неизменно, откроются двери ворот. Это тюремный блюз. Это тюремный блюз. Ой, там. No na razie nie jest, kurwa, no. Ja ścieżkę mogę okazać. No dobra, któryś ci nagle słowo powiedzieli. Który ty się należy? On tu jest? I tu! Ja tu w namiocie spałem. No, ale dobrze, żebyś spał. No, pomału. A ja w nocy zrałem 3 razy. Устал играть, опущен занавес. Белый пепел да зола, все, что осталось здесь. Я не хочу прощать, начав все заново. Только как приручить нельзя птицу вольную. Если рождена она свободною, два солнца, два неба разделим напополам. Ты можешь взять тело, но душу я не отдам. Два солнца, два неба разделим напополам. Ты можешь взять тело, но душу я не отдам. Невозможно удержать того, кто знает боль, кому не важен счет в том, что потеряно. От себя не убежать, ты доиграла роль. Остался лишь расчет за все, что сделано. Приручить нельзя птицу вольную. Если рождена она свободную. Два солнца, два неба разделим на
No tu jak ja słucham przewodników, to oni opowiadają o jego różnych typach tych kejterów, nie? Że taki, taki, taki. No to jest podobno na świecie jedyne miejsce, gdzie tak dużo różnych rodzajów jest w jednym miejscu. Tak jest. A widzisz, wiem o co ci chodzi. Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить.
всем объявить. Я верю.